аварии пошли. Жесть, гляньте, какие аварии. Это в ту сторону, как я ехал. Вот я сейчас развернулся. Вообще жесть. Вот это жесткач. Фуры, все стало. Пиздос. Надо валить быстрее, ебаный в рот. Вот это жесть. И побились все. Вот это черт подъери. Горит машина. Глянь, жесткач, машина загорелась. Вот это пиздец. Нихуя себе, блядь. Ебать, я это что заснял, блядь?